7 ноября у нас начинает работать новая полиция. К концу дня 5 ноября милиция, как та карета из сказки, превращается в тыкву. И 7 ноября будет формироваться новый орган. Как сказал премьер-министр, у нас наша команда реформ, которая этот год очень плотно работала, включает очень много человек, но самых эффективных он назвал. Хатя Деканаидзе работает советником министра все это время одна из тех, кто была душой проекта и имеет богатый опыт, работала дипломатом, работала министром образования в Грузии, работала главой полицейской академии, очень активно сотрудничает со всеми нашими НГО, посольствами и нашими партнерами, которые нам помогают делать реформу. И я с честью, с удовольствием предлагаю кандидатуру ее на назначение членам Кабинета Министров, уверен, что это будет очень эффективное и точное для этого времени назначение. А все мы будем дальше помогать друг дружке. Надеюсь на вашу поддержку. Вносится пропозиция про призначение начальником Национальной полиции Украины пани Хакии. Главой Национальной полиции Украины. Кто за? Хотя мы щиро витаем тебя. Слава Украине. Героям слава. Дякую.